Приветствую вас на канале Таро Прогресс. Меня зовут Ольга. Предлагаю вашему вниманию расклад. Стучит, гремит, на пороге стоит. События ближайшего будущего. Что у вас на пороге уже? 3 варианта. Первый, второй, третий. Начинаем с первого варианта. Ну, что-то вы будете переживать. Знаете, у вас тут какое-то новое начинание идет. Что-то будет новое, да? Новая, может быть, работа, может быть, новые отношения. Вот что-то будет новое. Вы будете переживать. Но вы знаете, вы зря будете переживать, потому что на самом деле что-то новое в вашу жизнь идет, это принесет вам очень-очень большое счастье. По Солнцу, да, как я вот говорила не раз, что Солнце является самой счастливой картой в колоде. Эта карта нивелирует все другие карты. Если даже какие-то плохие выходят, эта карта, она как бы нивелирует, да, то есть она помогает что-то прояснить, что-то пролить свет на что-то, да, и вообще она приносит счастье. То есть вам говорят карты о том, что даже если, например, вы о чем-то переживаете, то вы переживаете напрасно. Может быть, у вас будет какая-то новая работа, новые отношения, там что-то новое, да, вы будете переживать. Ну, карта говорит, не делайте этого, потому что на самом деле а, ваш дом, да, в вашу жизнь идет счастье. Поэтому не переживайте, встречайте его, все у вас будет хорошо. Второй вариант смотрим. Здесь вот деньги, да, статус, какое-то повышение для кого-то проиграется. Хорошая карта, да, это карта ресурсов, карта возможностей каких-то, карта денег. То есть тут для кого-то может проиграть победа, да, вот в чем-то вы одержите победу, для кого-то это повышение будет. Новая работа, да, для кого-то просто ваш статус как-то поменяется, да, вот вы в чем-то одержите победу. Может быть, вы в каком-то споре окажетесь правым, да, например, если для вас это важно, опять девятка тут вот прям шикарно, да. То есть это может быть какой-то хороший заработок. Это вот карта, да, ее называют кайфажором, человек, который всем доволен, который вот живет, как говорится, и в ус не дует, да. То есть вас ожидает успех во всех там, да, в любовных, в рабочих делах, да. Вот, то есть здесь вот очень хорошие карты. Просто карты вам говорят, бери, наслаждайся. И третий вариант смотрим. Здесь у вас врываются какие-то новости, какие-то люди к вам ходят, да. Ну, вот приходят люди, да, и как это ни странно, вот 3 четверки, да, выпало. К вам приходят какие-то люди, и с приходом этих людей у вас начинается какая-то стабильность, спокойствие и размеренность, да. То есть, может быть, кто-то к вам вернется, да, может быть, это ваши близкие, которых вы ждали, может быть, это воссоединение, да, будет, может быть, вы с кем-то знакомитесь, наконец-таки вы успокаиваетесь, может быть, вы находите работу. То есть тут, понимаете, вот разные энергии, да, идут. Это может касаться и работы, это может касаться и там отношений, это может всего чего угодно касаться, да, то есть приходят какие-то люди, и вот у вас наступает какой-то период покоя, релакса. То есть, например, если вы были без работы, вот как-то резко и внезапно вы ее найдете, вы уже успокоитесь, скажете, все, я уже ничего не хочу искать, я ничего не буду, я беру эту работу, буду спокойно себе работать. А если, например, кто-то может вернуться, да, вот я как сказала, может, кто-то уезжал там на длительное время, возвращается, вы уже успокаиваетесь, все, в доме мир, благодать, гармония, вы это все отмечаете, дело радуетесь, и все, говорите, мне больше вот ничего не надо. Либо вы, может быть, с кем-то познакомитесь, да, помиритесь с кем-то. Но в любом случае, да, вот то, что вас сейчас беспокоит, то, что вы бы хотели наладить в своей жизни, да, оно у вас налаживается, и вы на этом успокаиваетесь и как бы довольны, да, остаетесь.